Снежаночка, а Дед Мороз на Новый год приходит? Да. Ну-ка расскажи, что он делает? Дарит подарки деткам? Да. Скажи. Апельсины дарит. Скажи, скоро Новый год, придет Дед Мороз и подарит Маши много ручкой. подарков. Смотри, Снежан. И Скажи. мы сидели. Привет, друзья! Привет, друзья. Друзья, тут много подарков. Снежа, закрывай глаза. Закрыла? Точно? Ты уверена? Сейчас будет сюрприз.